Всем привет, дорогие друзья, с вами Юра и это мое новое видео. Сегодня я буду устраивать эксперимент, что будет э, с нашим лизуном, когда мы его поместим в зубную пасту, в шампунь, э, гель для бритья и простой, простую пудру. Что будет? Ну что ж, начнем. Так, мы сначала открываем нашу... Этот лизун. Вот. Бе. Так. Э -э, сейчас мы водичку. Так. Фу. Такой гладкий. Фу. Все, он весь развалился мы его пока что откладываем сюда э, сначала мы берем э, этот сейчас его поставлю это мы уберем пока что сейчас я блин сейчас я поставлю расческу куда она где она должна стоять всегда брат умеет разбрасывать вещи ну тогда немножко вот столько нам хватит дальше мы берем шампунь простой шампунь, хоп, хоп, такая вот кабина получилась. дальше мы возьмем зубную пасту. вот у нас зубная паста, э, вот зубная паста. сейчас возьмем. так, и сюда так все так и ну это такой мини эксперимент потому что я это делаю первый раз все без обмана дальше мы пшикаем спрей специальным спреем все и берем что вы знаете? Вот гель для бритья. Так, боюсь. Первый раз. Вот. Мы уже загрузили нашу эту дальше мы берем присыпку. Это наш последний шаг. Все. Так. Пошли моем руки. Так. И наш это аккуратненько. Ой, извините, это аккуратненько перемешиваем. Так. Фу, не, ну пахнет как настойка. Сейчас помою руку. И последний штрих. У -у -у. Видео. Это мы делаем. Это мой папа был, говорит, что я делаю. Это я делаю эксперимент, папа. Вот он у нас уже достигнута вся Сейчас напоминаю, у нас был э, зубная паста. Дальше напоминаю, сам ингредиент наполняет аллергическую реакцию. Хай -хай! Наш лизун. Фу-фу-фу-фу наш Лизон отправился в путь. Бедненький. Несчастный. Божечки. Эх! Наш Лизон! Хоть кусочки Лизона остались. Так. Это все мы дело закрываем. Ой, кипяток. Все, ванны, Сделать все Вот у нас получилось Такая вот. Так, и ждем три дня, что будет. Так, ну вот э, сейчас я вытру руки. Э -э. Камеру все. Ну вот, дорогие друзья, подписывайтесь на мой канал. Если вам понравилось это видео, ставьте лайки. И пишите комментарии. Пока. Вот что у нас получилось. Ой, господи, вот это вот чувство. Кто еще не знает канал Ли, э, Иля и София Кум. Это очень классный канал. Советую подписаться и ставить лайки. Ну что ж, пока!